Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма Чим живе області. Сьогодні є студії Сергій Танасов, голова Березанської райдержадміністрації. Доброго вечора, пане Сергій. Доброго вечора. Цей тиждень позначився або позначається багатьма світами. Ми відзначали День працівників радіотелебачення та зв'язку, День морської піхоти. В неділю ми будемо відзначати День сільського господарства, День працівників сільського господарства. Певним чином до всього цього ви маєте відношення. До всіх свят, ви на телебаченні буваєте, ви части гість. Ну, якщо не до морської піхоти, але до збройних, збройних сил відношення маєте, а тепер ще й до сільського господарства безпосередньо ви керуєте районом. Тож хотілося б дізнатися, яким був цей рік аграрний для вашого району. Ну, власне, він майже закінчився вже, тож будемо підбувати підсумки. Все начнем, наверное, сельского, с, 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 да, сельского, сельского хозяйства. хозяйства. Ну, во-первых, решите от себя лично, от администрации, от всей вертикали власти поздравить всех работников сельского хозяйства, потому что они вносят огромный вклад в развитие экономики, вот, вообще в нашей жизни. Потому что если бы не было них, я не знаю, как бы мы выживали, потому что земля это самое святое после людей, да, что у нас есть. Вот. Этот год они потрудились на славу. Вот. Честно скажу, очень хорошо поработали. Дай Бог, чтобы у них такая же тенденция продолжалась и в следующие годы. Дай Бог им хороших погод, хороших, правильных рабочих, да, подчиненных, чтобы чтоб погода, ну, погода это самое в принципе, наверное, основное, чтобы сопутствовало им. Теперь... Даже, да, мне <свят> тяжеловато, знаете, потому что так с аграриями сталкиваешься, куча проблем, пытаешься чем-то помочь. Вот, ну, радует, что хотя бы у них искорка в глазах есть. Вот, они стараются, они работают, они развиваются. Главное им не мешать, понимаете. Вот. Ну, то есть вы, так, у вас такая политика как у руководителя района не вмешиваться? Ну да? как это? Ну, не вообще не вмешиваться. Ну все должно быть в рамках законного поля, это по первое. Ну, безусловно. Да. Ну хотя бы не мешать. Если надо где-то какая-то поддержка, то понятно надо оказывать, потому что металлургия у нас, к сожалению, сдала позиции, да. И большим экспортерам зерновых. Является сельское хозяйство, а это прямые инвестиции в долларах. Вот. Это хороший прирост к экономике. Как они будут дальше расходоваться, эти деньги, ну, с оплатой с их налогов, освоение их здесь, ну, опять же, техника ну, это уже другой вопрос. Тут уже надо рациональный подход. Но то, что люди работают и работают на совесть, это да. Радует то, что ребята есть, я вот уже сталкивался с несколькими ребятами, Тут местные да, березанские, с района, после АТО, пробуют себя тоже сейчас в сельском хозяйстве. Меня это радует, потому что молодые стараются и сюда прийти. Ну, разговаривать можно долго. Ну, давай, вот вы говорите о том, что если есть какие-то проблемы, приходят, да, а с, с какими проблемами сегодня сталкиваются аграрии? Что, на чем говорят все-таки Налоговое законодательство изменилось определенным образом? Да, налоговое изменилось, хотя и есть пути решения, да, вот логические, там, правильные. Как, как бы было грамотно поступать, к сожалению, информацию в полной степени они не имеют. Да, и поэтому многие То уходят это проблемы разъяснения да разъяснения но мы проводим эти работы налоговая проводит работы многие теряют на том что они работают в тени не могут официально проводить ну реализовать свой продукт либо прямыми контрактами за границу либо контрактами ну, Через вторые-третьи руки, знаете, угу. это зерно проходит, и кто-то на То них. Теряется цена в этом да, случае. Да, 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 да. У них э, КПД теряется, понимаете, прибыль ну, значительно меньше получают, чем могли бы получить. Поэтому выходить им надо уже на новый уровень, на новый статус. Вот. Вот с молодыми легче работать. Пытаешься, ну, рассказываешь, вот так, вот так. Расходи туда, посоветуйся, туда посоветуйся. Там быстрее это идет. Вот. С уже с укоренившимися. тех, кто достигли определенного, Целомудрия, да, в жизни. Вот, они такие грамотные, такие. как правильно. Ну, состоявшиеся уже угу. такие волки, да, этого дела. Вот, у них уже проще, у них уже по накатанной идет. А есть вот как раз прослойка тех аграриев, которые не совсем определились, как это правильно. Ну, э, я и... так понимаю, ну, не все, наверное, работают честно и да. в такой да. в крепкой связке с властью. А как, как вот вы выявляете, как вы стараетесь вы, вывести из тени тех, кто... Только лишь беседами, ни в коем случае никакого давления, то, что это будет превышение моих полномочий. Соответствующие службы работают. Вас понимают? Идут на контакт, в принципе? Идут. Не все, но идут. Опять же, вторая сторона ⁇ это сами люди которые отдают землю в аренду, они заключают договора. Или договора где-то ставят на пустом листе бумаги подпись, потом приходят, плачутся мне в кабинете, вот, нам было мало платят. Я говорю, «А какой у вас был договор? А у меня договора нет, а почему его нет? И начинаешь потом все это по ниточкам развязывать. Хорошо. Поставила на чистом листе бумаги, либо заключила на длительный срок. Тогда это была, в принципе, приемлемая цена, а сейчас это ниже среднерыночной. Да? Ну, вроде бы попадают в законодательные рамки. Те же там 3% или 6% за атомно-грошевой ага. плюс индексации за пай. Вот. Это на гектаре получается 3% порядка 500 гривен. Ну, вот в этом году получалось. А 6%... не оставить. 3% это 750 гривен Мне нравится ваша отставить. Армия не уходит. Ну, да. Значит, 3% это порядка 750 гривен за гектар в год, а 6% это уже полторы тысячи. Ну, знаете, если люди, есть люди, которые имеют по 10 гектар там, в пае, то это солидно, или 7,5 они получат, или 15. Ну, это все равно не такие большие деньги, Я понимаю, но за это... Год. Да, но ну, подготовиться хотя бы к зимнему периоду ну, можно, да. чтобы закупить там угля, либо оплатить газ, какие-то сбережения сделать. Это одно. А когда они в свое время из-за собственной, извините, меня, неграмотности, по-другому это не назовешь. И никто им вовремя не подсказал. Пошли на какие-то бонусы, там, 200-300 гривен сверху, единоразово, и заключили контракт на длительный срок, договор аренды. Они потом каждый год будут терять эти. Ну хорошо, а вот да, выход из в, в такой, такой ситуации есть? Есть, есть. Разговариваю с аграриями, прошу, чтобы заключались дополнительные... Соглашение дополнительного угода. Вот, и там уже в ней прописывается выше стоимость. Ну, я имею в виду, процентная ставка больше ставится. Чтобы выходить, чтобы потягивать. Я говорю, ну, я говорю, это не мне надо, говорю, это людям надо, чью землю вы обрабатываете. Они вам доверились, они вам дали землю. Так будьте добры, дайте им отдачу какую-то. Потому что доллар, извините меня, сейчас 26-27. Когда сдавали они доллар по 8, это была одна цена. Mm -hmm. да? Как ни крути, у нас все под доллар подвязано, ну, основное. Сергей, а к... я, я так понимаю, когда вы в армии служили, вас вообще подобные вопросы не интересовали. Как вам сейчас все это осягать, всю эту науку? Ну, тяжело было? Первое время было очень тяжело, честно говорю. Тяжело было. Несколько дней вообще ходил, как в тумане. Ну, долго очень сидел в кабинете. Ну, мало того, что днем. Стараешься больше людей принять, там, если какие-то звонки, то поехать. Вникнуть в проблему в районе где-то, в каком-то там и селе. Вот. А потом приезжаешь и до двух часов ночи, и до трех бывало. Вычитываешь почту, бумажки, смотришь законы. Вот, потому что доверия особого к сотрудникам не было. Я ну, чужой для них. Да, я вообще, у меня там никого нет в районе. Вот сейчас уже так получается, что кто-то во втором батальоне служил. Там кто-то в третьем батальоне служил, кто-то в первом служил. Так, ребята, от того, того, того знаешь. Вот. Ну, чем могу помочь? Каким-то советом, разве что? Знаете, чтобы не теряли. Руки чтобы не слаживали, чтобы старались что-то делать. Вот. Опять же, им уже проще. Они знают, что дверь открыта, можно прийти посоветоваться. Подскажу, как все будет в рамках закона, как можно что-то начинать mm -hmm. делать. Вот. Это, конечно, большой плюс. Меня просто радует, что молодежь вот, есть. Есть у них желание развиваться. Потому что тенденция алкогольной зависимости ее надо прекращать. Потому что в селе это очень большая проблема с алкоголем. Не видят будущего. А будущее надо видеть, оно впереди. Оно мы. Но их не дети. Ну тут мы подошли к вопросу об привлечении инвестиций. Есть ли перспективы у Березанского района в этом плане? Собственно, наверное, есть, потому что да, он такой да, да, интересный в этом плане. Перспективы есть, но опять же всем круговада пройти очень это тяжело. Вот, это как? О чем речь в данный Скажем момент? Скажем так. Э, быстрее. Ну обстановка наладится уже после децентрализации. Вот. Это я просто не хочу сейчас много говорить о том, как сейчас, да, какой-либо вопрос, по каким инстанциям надо побегать, что там где-то подписали, что-то там Это, там. это э, Руководителю района надо побегать. Ну, или, или района, или потом в область обращения, либо это даже до Киева может дойти, смотря какой вопрос, да. Вот. То после децентрализации, после выборов, когда уже будут новые объединенные громады, когда они уже э, с мэжами ага. устаканятся, у них будет. Свой. Голова громады, свои будут депутаты, свой будет исполком. Там уже будет проще работать. Это будет такая же система, как в городе Николаеве. Uh -huh. Понимаете, в городе Николаеве почему-то ну, намного лучше да, с бизнесом. Да с любым бизнесом. Потому что орган местного самоуправления э, дает дозволы на какие-то проекты, ну, согласования в основном проходят в городе. Uh -huh. Мало что выходит за город, потому что это земля коммунальной властности. Вот. Там быстрее это все проходит. В районах, где ча за часть земли э отвечает администрация района, за часть земли, ну, полноважение я имею в виду, ага. часть земли, это областной дежурный геокадастр, часть земли, это областной совет. На вот. некоторые объекты, это как водного фонда, это уже Киев, понимаете. Поэтому путь... Будет намного короче, уже с децентрализацией. Инвестиции будут идти быстрее. Потому что видение этой громады будет в каком-то направлении. Вот. Если коблева-рыбаковка, дай бог все будет хорошо, 18 числа будут выборы и выиграют все-таки достойнейший, вот, то я надеюсь, что они за 2-3 года покажут очень хороший результат. Опять там, же, будет там, все зависеть. Есть, там есть хорошие перспективы в плане действительно привлечения инвестиций, потому что все-таки курортная да. зона. Да, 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 там есть. Я не хочу сейчас о многом говорить, потому что это уже будет видение громады. Я на них прямого воздействия никакого влияния не имею. Они должны сами определиться, кто у них будет голова, какой будет состав депутатского корпуса и какое направление они возьмут. Понятно, это будет рекреационное направление, но я надеюсь, что они его расширят что это будет не только база отдыха, но и какие-то пансионаты круглогодичные, потому что вы не забывайте, что у нас В есть. В, рыбаковке, грязи. в Рыбаковке, да, грязи. грязи. Как они правильно, я даже не выговорю это слово, палеонтологически, <сас> <сас> как-то так вот ну, хитро <сас> называется, <сас> да. я честно не выговорю <сас> сейчас. <сас> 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 Пансионат, лечение грязью. Грязи, Здесь там очень... <сас> грязь. Соли. Да, вода очень соленая. Там в, в августе месяце, вот если кто-то посетил, рыбаковку. то видел это, полностью, это да, полностью соленое озеро. Там было где-нибудь, немножко было воды, она такая аж маслянистая. И местами от йода, который находится угу. в этой воде, соль становится красная. Там есть соль не только белая, там есть и красная соль местами. Ну, в принципе, давно идет речь о том, чтобы построить там какие-то пансионаты, которые могли бы так работать. Но да, пока... но когда вот они уже выйдут в громаду, тогда у них будет... Немножко попроще уже с документами. Опять же, надо привлечь инвестора. Нужно отправить грязи на анализ. Хотя бы найти человека, который, ну или Юрлицо, да, которое этим uh -huh. за, заинтересуется. Это длительная процедура, потому что надо очень много анализов. Плюс по прилегающей территории, там немножко есть вопросы, но то они уже быстрее сами разберутся. Если говорить о перспективном плане, да, Березанка, вернее Березанский район. район а, планируем пока две громады, грамот? две, две. Это будет. Я боюсь раздробить район, и не могут просто не вытянуть. Есть некоторые из сельских голов, которые хотят там две-три объединиться, еще отдельно. Вот, кроме тех, которые сейчас есть, да, вот запланировано 18 число. Сейчас у нас четыре громады, ну четыре сельских совета объединяются. Вот. Остальные еще думают, ну. То есть Рыбаковка и Коблево это отдельная Нет, Не, не, они будут вместе. вместе да? Да. Новофедоровка, Украинка, Коблево и Рыбаковка. Это все То будет вот, единая, это одна громада. мощная громада будет, да. Причем, если правильно, ну, так подойти... Так она, в принципе, может дать фору всем остальным, учитывая возможности, которые открываются. Правильно, но вы не забывайте, что туда будет очень большой поток туриста, а ко мне приезжали, ну, сослуживцы, да они часто ездили там, в железный порт, ну, туда, там, сто ездил. Звонят, ну что нам делать? Я говорю, ну что делать? Я говорю, цены выровнялись. Что железный порт в этом году, что рыбаковка, что коблево. В принципе, цены одинаковые. В рыбаковке чуть дешевле. Я говорю, ну, приезжайте, да, приезжайте. Всегда был такой более бюджетный отдых. Да, я говорю, приезжайте, есть новые базы, ну, кто более менее хорошо строится. Вот, есть, я говорю, Приезжайте, я говорю, потратьте лучше свои деньги здесь. Да, ну это будет по хозяйству, давайте. Нам фрукта надо. Я говорю, есть сады. В тузлах начали потихоньку садоводство развивать. Я говорю, есть сады. Хорошо покажешь, покажу. Поехали, купили фрукты, ну там поесть, да, они там 10 дней были, ребята, ну семьями были. Говорю, 10 дней, говорю, побудете здесь, они говорит, ах, фрукты попробуем, говорит, потому что мы не хотим покупать турецкое, либо какое-то, что на пестицидах. То есть есть уже перспективы, а тузлы они входят в Рыбаковский сельский нет? Нет, они отказались, я не понимаю, правда, почему, вот, хотя... А на что они, интересно, рассчитывают? Сферу обслуживания? Я не знаю, на что они рассчитывают, почему они не согласились. Для меня это они было вроде, для самого они же вроде шок. В сельский, в состав это сельского одна совета. из самых слабых сельских. Это один из самых слабых сельских советов района. Я имею в виду бюджета. Угу. Вот. Ну, я не понимаю, почему они отказались. Ну, ихняя воля, я их заставлять не могу. Видно, так тому и быть. Ну, да, Но перспективы. Да. Но если Коблево с Рыбаковкой будут развиваться стремительно, да, и, и в правильном направлении, то что поток туриста увеличится и сделают отдых комфортнее и безопаснее, потому что человек покупает на отдыхе, ну, когда он едет отдохнуть, он покупает две вещи, он покупает комфорт, и покупает безопасность. Можем ли мы сейчас говорить о комфорте? Э -э Работа над ошибками ведем, пожалуйста, не режьте меня сейчас прям ножом так под ребро, потому что я был Назначен туда 4 мая, да, 5-го там приступил официально к обовязкам. Много что увидел за лето. Вот. Никуда Ой, не я годится. Так, я так смотрю, да, впечатления, да. судя по всему, яркие. Яркие. Я в Коблево вообще за это время, я с 2002 года да, живу в Николаеве и редко был в Коплево, там несколько раз после моего... Визита в 2006 году я сказал, что моей ноги здесь больше не будет. А почему? Э... То есть все, все плохо: сервис, инфраструктура, все, да, все, все. Да, да? да. И сейчас так и есть? Да. да. Немножечко что-то облагородилось, но в то же время и потянуло за собой обратную сторону, где-то стало намного хуже. Ну, это лично мое мнение как гражданина Украины, да. Я сказал, что здесь больше моей ноги не будет, поэтому я Люблю вообще э, туризм, люблю активный отдых. Я Балаклава, Тарханкут, я ездил туда всегда отдыхать. Uh -huh. вот. Ну, к сожалению, пришел агрессор, Крым закрыли. И в 2014 году, после выхода с первой компании, я неделю помогал водителю. Мы ремонтировали на заводе, на НТРЗ, БТР наш. Вот, и на выходных, ну, у меня знакомые говорят, давай возьми говорит, семью, хоть на один день съездим в Коплево. Я говорю, ну, не хочу я говорю, туда просто ехать. Я говорю, осадок до сих пор есть. Да нет, давай съездим, там вот и пляж лучше чуть стал. Согласился, поехал. Вот. Ну, так. Что-то лучше, что-то хуже. Итог поездки. Забыл обручальное кольцо супруги в раздевалке. Опять браво. На знак. Да, браво. Моеда ездить больше опять не будет. Не буду я больше сюда ездить. Все, вопрос закрыт. И тут назначение. Глава района не может ездить в Коблево. Все, и понеслось. Но теперь вы То проблемы с канализацией, то проблемы с водопроводом, проблемы там с ливневками. Повлиять лично не могу, потому что это территория Сельского совета. Не совсем я понимаю. Ну вот, не, ну не, не совсем, я понимаю, тоже сейчас сколько сталкивался, да, уже чуть больше, чем полгода. Вроде бы и старается. Да? 12 лет стараться, это же результат должен быть солидным. Это вы имеете в виду руководителя сельского совета? Да. Паничь. Угу. Логики. За 12 лет иметь такой ресурс. А с 2012 года за крайние 4 года расширить межи села, иметь еще больше ресурсов. То есть сейчас сама курортная зона входит в. С Сельский сад. Да. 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 И угу. там То царь есть, и бог. Золбит, это вообще это, это колоссальный ресурс. Да. Получить Да. Да. Но так как проводились работы. Мне не совсем понятно. Вот логики я там не вижу. Положить асфальт, не сделать ливневки. Но это ну, вот как-то оно вот так. С другой стороны, радуюсь сейчас молодой сельский голова рыбаковки. Вот это вот, ну знаете, как вот чаша весов сразу. Угу. Вот. Там есть понимание будущего. Там есть принципы жизненные, там есть честность, есть кредит доверия от людей, которые он не может потерять. И есть уже. Не потерять -то он может. Ну, будем надеяться, что не потеряет, если вы так оцениваете его работу. Я имею в виду за Рыбаковского сейчас. Да, да, да. Я, я говорю, что вот. в принципе потерять доверие людей очень просто. Ну, ну будем надеяться, что не теряет. Год то, что прошел в Коглево, вот, вот, с выборов с крайних, и год по Рыбаковке – это день и ночь. Я вам скажу, что молодость – это сила в любом направлении. Да, нужно советоваться с Аксакалами тех, которые уже там были на должностях долго. Они могут дать хороший ответ. Но перспективы, вот а это что вот в качестве желание, плане изменилось в рыбаковке в лучшую сторону? Я смотрю по бюджету. Как они распределили свой бюджет и, тут, и то, чем он начал уже сейчас заниматься. Например? Что интересного мы увидим в следующем курортном сезоне? Я не знаю, да, тянет он до, до следующего курортного, ну, реализует он или нет в следующем курортном сезоне, потому что 18 декабря выборы. А, то есть он может и да. не получить еще да. один кредит доверия. Да, да. Проекты по водопроводу. Угу. Канализация озабочена очень сильно. Инвентаризация. Вот. Ну, это, в общем-то, все, все то, чем страдала и, и, и страдает и Кублевская Но это делает. Ну да. Дороги делает ну, за обгрунтованные сины, да, незавышенные. Вот. Стелили дорогу в луговом, на которую вообще все забили. Ну, вот годами там ничего не делалось. Первый сельский голова, который что-то там начал делать. А луговое вот. тоже относится это к, Рыбаковке. к Рыбаковке? Да. Да. По... В комиссии были по легализации. Всегда включается, всегда ходит. Какие-то вопросы по берегу, всегда включается. Разговариваю с предпринимателями. Потому что уже это беззаконие, то, что иногда творится, надо это дело уже пресекать и выводить их на нормальное русло сообщения с властью. Потому Собственно, что постоянно да, в средствах массовой информации появляется информация о том, о -о -о -о. что вернули землю, прокуратура да, вернула, да, и там да, проблемы, да, и там да, проблемы. Да, да, и земельные вопросы, они постоянно каким-то вот, как грибы, лезут, лезут и лезут. Ну, это мы сейчас пожинаем плоды нашего недалекого прошлого. Ну, а в принципе, перспективы исправить все? Есть. Есть? Есть. А что для этого надо, кроме принципиальной позиции руководителя района? Желание, предприниматель, работа честно. Можем ли мы ожидать какие-то изменения вот в следующем курортном сезоне уже в Коблево? В ну, Коблево я в, вам в, не скажу. В принципе, тогда будем я посмотреть, я как выборы Кобля... пройдут. Да, да, все будет зависеть от головы. Вот, от головы громады, кого выберут. А центры громады где будут находиться? В Коблево. в Коблево. Да. Ну, именно депутатский корпус, аппарат будет находиться в Коблево. Ну, потому что это ближе к дороге. Да, понятно. Сообщение транспортное ближе. Но они охватят все эти четыре сельские рады нормально. Как они дальше будут распределять, ну, кто где будет находиться, то тут уже их не будет вопрос. Там дальше уже они, как орган местного самоуправления, будут решать. А, Сергей, у нас не так много времени э, осталось, буквально там 30 секунд. Вы, в принципе, и, нет, не вы, вот люди, они поддерживают эту реформу, они готовы каким-то бояться. К каким -то бояться -то? Да. И, к сожалению, следующий год будет тяжелым для реформы децентрализации, но его нужно пережить. И если мы его стойко перен... пройдем следующий год, 17, то 18 будет намного легче. Громадам, которые сейчас объединяются, они уже почувствуют плюс даже в марте месяце, когда часть ПДФО пойдет на них. Вот у них у них сейчас бюджеты сильнее состояния. Государство субсидии выделяет достаточно серьезное. А тут теперь тут его надо Куцуру, грамотно потратить. Тут же Куцуру 5 миллионов получил на развитие села, И... а тут более крупная громада. То есть тут надо, деньги могут тут, быть надо, другие? тут надо тратить деньги с перспективой на инфраструктуру. То, ну что. Да. Каждая вожжина копейка должна мне принести через 2-3 года 2. А вот всю эту цепочку замкнуть это уже нужно грамотное решение руководителя. Ну що ж, будемо сподіватись, що керівник буде мудрим і грамот, досвідченим. Я дякую за те, що витавло до студії, дякую за відповіді, на все добра вам. Спасибо. До свидання всім.